Доброго ранку на нашому гостьовому майданчику сьогодні Ніна Бабанська, керівник екологічної дитячої громадської організації Скіфія. Поговоримо про мінерали і біоенергетику. Доброго ранку! Доброго, Доброго, Доброго ранку. розкажіть про вашу організацію. А, наша організація має вісім. На русском. Наша организация имеет 18 направлений, и мы работаем в защите окружающей среды, но для того, чтобы ее защищать, ее надо изучать. Так что мы ведем научные исследования согласно возрастам детей, и все это очень интересно а -а -а. и захватывающе для них. А, ну, расскажите нам маленький Про... экскурс, швыденько так, так значит, значит, ну, мы все знаем а -а -а. тот факт, что еще в 18-м столетии австрийский врач... Э пробовал лечить и улечил успешно людей энергиями. Но тогда это называлось флюиды, и он считал, что эти флюиды пронизывают весь все мироздание, космос, землю, породы, все живое на земле. Вернанский писал о том, что циклирующие энергии есть в биосфере. Ну и сейчас мы все знаем, что ландшафты и климатические условия определенных регионов имеют свою вибрацию. И эту вибрацию обуславливает геология, биология, ну и техногенный фактор. И, в, и из всех этих трех показателей самый мощный и действующий геология, то есть камни, то есть э, энергии данного места определяются вибрацией минералов, которые здесь есть. И поэтому мы начнем разговор с того, это всем очень интересно, мы живем в Кировоградской области, считаем, что у нас ничего особенного нет, а это не так. И вот у нас есть тут интересные очень энергии, и я о них хочу быстренько рассказать. Давай, это так. уже текало. Значит, вот у меня в руках камешек. Угу. Ну, у нас мальчик и девочка. Вот он бы лежал на полу, мальчик, вы бы подняли его с пола? Ну, как вам сказать, я как бы был трошки меньшим, я бы его точно поднял. Ну, буцнув бы. Точно, вы uh -huh. кругленький. девушка. А uh я в семью, куда и знает -huh. это. Все-таки взяла руки, uh -huh. да? Ну, в общем, у меня был ребенок. Это самые интересные дети, это младший возраст. Геологические разведыватели. Uh -huh. разведка. И вот я их пускаю в место, где они могут найти, и ищите, искать. И вот он не знает, что он нашел, он кричит: "Я нашел, я нашел". Он так искренне радостно кричит: "Нашел, покрутил в руках". Но мы отнесли Кирьянову Николаю Николаевичу в ГРП-37. Он с нами тесно работает, и старшеклассников готовит на серьезные работы. И нам его раскрыли как персик. А -а -а. Ого, бачишь, бачи, вот не дарма, ты просто так. Пнула, я уже разбогатила. Это кварц, горный хрусталь. Кварц прозрачный и бесцветный, называется горный хрусталь. Там маленькие кристаллики, ну просто красиво блестит, да? Угу. Красиво. А можно, будь ласка, Ой, Да, потом... пожалуйста. Ой, да. Да, пожалуйста. Ого, Да, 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 да. Но какие там кристаллики? Вы бы хотели знать, какие они? Угу. Дети тоже. Вот такие они. Это коллекционный образец, это правильный кристалл. У него шесть граней здесь и шесть здесь. То, что он немножко травмированный, это пока он до меня дошел в коллекцию. Ну, вообще, это, например, образ образец. Ага. Можно тоже, только назад возвращайте, пожалуйста. Ну, таких да, на Кировоградщине, целый... властно, не бывает. Так. так я разумею, еще. Не обмерено кварца на Кировоградщине. Почему я об этом говорю? Так, у нас 10 минут. Да. Так. Значит, кварц. Древние греки называли навеки замерзший не тающий лед. То есть вода. На, для нас это важно, запоминаем. Вот он мы... может быть черного цвета. Угу. Тогда он будет называться Марион. В чем мама мне не сказала, не тягни ничего додому? Но, Напрасно. Напрасно. Марион держите. Зараз вы знайшла, что он может быть. Он может Все быть. Инвентаризация. цвета чая. Ага. Это миг, Вот вы в руках держите большие. Кристаллы, но большие это все познается в сравнении. Они могут кристалл кварца в земле может быть несколько тонн весом. Ничего себе. величина какая. Ну у нас в студии то большие, а это маленькие. Это микродруза с росточек. Цвета чая. Это эм, дымчатый кварц или раухтопаз. О, ты уже оформила, так. Хочешь, я? Вы только же возвращайтесь сюда нам. Ага. У нас же тут ага. сейчас будет выставка. У нас сейчас тут будет выставка. У Марии уже были просто... планы. Так. Просто я Я с... подарок сделаю. сделаю. Так. Ух ты, напросылась, называется. Какой, угу. еще? Какой еще бывает кварц? Он бывает розовым. Uh -huh. Он найден у нас в Кервоградской области. Все, а, что я то, показываю, это наше. Это все Кировоградское да? а Пока. Okay. Когда okay. будет Кировоградское, я да? предупрежу. Да. Uh -huh. Розовый кварц держите. А лишь мы так, такого не встречаем, вот. под ногами такие не валяется. Вы можете поехать со мной в экспедицию. Дети вам покажут, где взять, и вы себе найдете. Uh -huh. Ну, не такой образец, но маленький найдете. Так, вот это то, то что было Будешь у вас, в руках. и вначале вас удивило все-таки, а удивить значит поставить, полюбить, да, удивить. Угу. удивило, то это была жиода называется. Она может быть большой величиной с нашу с вами голову и больше. А вот такой камень вы бы подняли с земли? Нет, нет. Ну, я бы поднял бы. Не, ну, Ю звичайно, выгляда... ты ты понимаешь... да, че... Ну, честно. Да, честно? Не, он выглядит, до речи, абсолютно не схожий на гранит, тому мне было бы интересно, что О. это Это а -а -а. тоже была жена, но мне достался кусочек. Это тоже кварц бледно-фиолетового цвета. Это аметист. Но это тоже кварц. Так, стол выдерживает? Ой, не знаю. Ну будем <стики>. Зараз проверим. нам еще не сейчас, про, сейчас проверим. Аметист. Но классический аметист вообще-то, ну розовый кварц вот еще он поменьше есть, если мы опасаемся за стол. Ну вот есть такой кусочек еще. Угу. Да? Вот. А есть какой должен быть аметист? Это конечно аметист. Но он должен быть вот такого цвета. Боже, как красота! это это аметистовая щетка. Но они все имеют какие-то вибрации, то есть как-то всплывают на людей, да, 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 да Вот себе. тоже аметист это у нас найден. Тот, который вы держите в руках, это прислан в коллекцию, он не наш. Угу. Так, так. И вот, что можно сделать из аметиста. Такую сережку, такую подвеску. И вот украшение из аметиста, которое кристалл кварца, правильный шестигранный. Угу. Так, держите. Возвращайте назад, чтобы у нас угу. было видно. Так, Украшение из горного хрусталя. Ну, это, можно сказать, голубой аметист. Так, При, приблиз... приблизительно. Давай И держи. это горный хрусталь. О боже! Так, и сейчас мы быстренько будем уже рассказывать. Так, это здесь, это здесь. Угу. Вот это я вам. Нет. Не-не, я вот все уже тримала. Вот это. Вот это. И вот, вот все. еще Сережку угу. возьмите из горного хрусталя. Ой. Она почти как бриллиант, мне кажется. До речі, яким чином ну чому це кварц, кварц, так, але хорошо, він дорожчий. Як хорошо, що у вас випроси. Останній називаю, що то із тих, що можу показати, якщо він жовтий, він цитрін. Тобто від того, які є домішки, так він зустрічається про діріше, тому він має більшу цінність, скажімо, якусь так, там або має дрязка, для, або це домішки. Це умови, в яких він знаходиться. А, він ну, так. кварц, оце все, що лежить перед вами, має однакову а, формулу хімічну. Сіліцуму 2 але ж але якщо а, опромінити радіацію, він буде фіолетовим ага. і залежно від умов він буде міняти колір. Давайте так що, все. Розкажемо вплив. розказувати. Переходім переходимо к ділу, да? переходим і так. Мы знаем, что в каждой местности своя вибрация, то есть своя энергия есть. И мы к энергиям уже прислушиваемся. Я знаю, что вы по секрету, что вы собираетесь в монастырище вместо силы в Кирвардской области. Мы, мы там были не раз, если так. честно. Вот. Это очень полезно. Там побывать, вы там возьмете на себя энергию. А, причем здесь кварц. А дело в том, что дети, когда при... Вообще дети восхитительны. Они на все реагируют искренне и так тонко задают вопросы, что можно э, сесть и не встать. Вот приезжаю я в монастырище с ребятами и рассказываю. Это, ну, ты, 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 ну как всегда. на а почему вместо силы тут, они у меня дома? <рых> Расскажи ему, почему. Но э, оказался у меня в руках мальчик, десятиклассник Рома Григорьев. И он тоже поехал в первый раз туда. Он по-другому задал вопрос. не Игоревна, а почему именно здесь? А ты на это и ответь. И он ответил. Написал научную работу, получил грамоту Департамента интеллектуальной властности Украины за высокий ревень науковой работы и за науковую разработку. И за науковую разработку угу. То есть за научное открытие. И сразу получил приглашение учиться в университете имени Шевченко. А когда мы привезли работу и нас регистрировали, мне сказали на регистрации, наверное, ну, у вас такая слабая работа, мы даже не знаем, в какую секцию ее помещать. Я чуть не расплакалась. Ну, а работы вечером выставляются в зале, чтобы дети могли посмотреть, ну и жюри познакомиться. А я ушла плакать в номер. Прибегает девочка, говорит, не наверное, вас дядя ищет. Какой дядя? Прихожу, ваша работа, да. А чего вы в экологии? А говорю, мне сказали, что слабая работа. Говорит, это астрофизика, это нам. Что доказал ребенок? Он сейчас, он без экзаменов, он выбрал не университет Шевченко, а Николаевский университет. Он совершенно знает французский, он много учится за границей и у нас. И он заканчивает университет, но он что доказал? Оказывается, кварц, ну это не он доказал, но это факт, кварц Химический эм... минерал единственный в мире, который накапливает на свою кристаллическую решетку энергию космоса, потом вибрирует и отдает ее нам. И он не привязан к никакой местности. Где... где бы он ни был, он ее набирает и отдает. И вот эти все минералы – это все кварц. Его очень много на Земле. Я думаю, вид у вас столько энергии? Вы так, просто а -а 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 -а. с материалом. Но мы не забыли, что на веки замерзший тающий лед, то есть вода. Так оказывается, у воды структура идентичная с кварцем. Если сфотографировать ну, структуру, скелет воды и кварца, это одно и то же практически. И вода вибрирует так же, как кварц. Но мы знаем, она обладает абсолютной памятью. И когда и когда пики совпадают, вот это моды, сейчас говорят не, не графики, а моды, вот когда пики совпадают, получается колоссальный выброс энергии. Поэтому, когда мы с вами одеваем изделия из кварца, наша кожа, особенно когда мы волнуемся, когда у нас стресс, выделяется больше влаги, она попадает на кварц, и мы подзаряжаемся. Угу. Вот как. А по можно по... душ принимать. Почему мы, почему мы носим украшения? Так, да. знаете, у нас всплывает сейчас катастрофичная, да. а да. есть еще фотографии. Давайте швиденько покажем да. фотографии. Они относятся к теме, значит, на фотографиях. Вот это фотографии сделаны в монастыре, где вы не раз были. Это человек лежит, ну вот видны лучики энергии, видно вам, да? Угу. Лучики. Это иногда пленка фиксирует... Выход, видите? Угу. Энергии. Я специально взяла показать, что я не просто рассказываю, а это чудо в мире есть. Понятно. Ну, это следующая тема наша. Можете посмотреть. Сейчас мы об этом будем тоже говорить. Справа видим, да? Зайчик сидит каменный. И вот справа еще раз. Все. Так, теперь какие, какие камни еще есть у нас? У нас. Знаете, кроме у нас просто давай Давайте буквально 30 секунд, вы да. нам покажете еще. Бе белая слюда, черная слюда, окаменевшее дерево и периты. Периты. Алмазы. Алмазоносная порода. Обещал оператор, может быть, будет видно. Обычные. Обычные. И это с берега Черного озера. Это обычные алмазы в общепринятом понимании слова, а это плоские алмазы еще есть в виде чечевицы. Они образуются, когда бывает удар сверху, когда метеорит падает. Вот, пожалуйста, если можно. И камни-гранаты камень-гранат, если он подарен вами человеку, этот человек никогда вас не разлюбит, он никогда вас не предаст. Это любовь и дружба на всех. Дайте гранат, да. вот так, Это, в керне. Пані, ну, насправді, сплываю <свят> час. Давайте вы расскажете, как найти вашу громадскую организацию. Можливо, какие-то дети захотят. можливо, батьки захотели детей. Же, так. так. это мы решим по телефону. Телефон мой да, покажем. Так, так, до ранковой Гранаты ювелирные и не ювелирные. Гранаты бывают всех цветов радуги, кроме синего и голубого. А я пока дам потриматься. Женя, тримай, чтобы ты меня никогда не разлюбил. Вот у воровит, я вам угу. обещала показать. Вот так, в таком виде мы можем его найти в природе. Вот это тоже в природе на хорошие ювелирные. Он может быть еще зеленым грасуляром. А у нас в области темно-малиновый гранат Альмандин. Поедем. Это коричневые гранаты. И я обещала на что я Машеньке дарю. гранатик. Дякую, так. Боже. Так. Я тепер Пані вас ніколи не лукова. Насправді час впливає. Так, Ми все. дякуємо ще нас завітали. От таку так. колекцію е, можна подивитись на нашому столі. Це тимчасова висавка. <рес> я думаю, що ви вже побачили ці красиві, красиві камінчики і незвичні камінчики. Приємно, що на Кіровоградщині таке також можна дещо з цього знайти. Ми з вами зустрінемось після невеличкої музичної паузи.